Скандалы вокруг Старого Казахстана не утихают, что ни день, то всплывает очередная новость то про одного, то про другого героя назарбаевской эпохи. На этот раз в неприятную историю влип экс-депутат Мажилиса Акын и многоженец Бекболат Тлеухан. О нем заговорили во время суда в Шымкенте над директором некой турфирмы под названием Каусар Travel. Эта фирма должна была отправить 245 паломников в Мекку и Медину. Каждый из верующих отдал за хадж около миллиона, даже больше тенге, но никто в итоге никуда не поехал, а вот этот бизнесмен, он просто кинул всех на 255 миллионов тенге. Такая итоговая сумма ущерба. Ему за это дали 6 лет тюрьмы, но вот его понесло, и он заявил, что его сообщником был бывший нуротановец Бекболат Тлеухан. Вот что осужденный директор рассказал на суде. Ну, вот этот вот гарант, который должен был обеспечивать крышу, Бекболат Тлеухан, сам перед Кантаром поспешно уехал в Турцию, как будто что-то знал. Но перед тем, как уехать из Казахстана, он признался в многоженстве и сдал мандат депутата. Вот, кстати, на одном из последних заседаний в Мажилисе Тлеухан даже устроил переполох в кулуарах парламента, как будто ему вообще терять уже было нечего. Вот давайте посмотрим эти кадры. Почему вы меня толкаете? Я хочу поехать наверх. Да, теперь... Коскина, по-моему, да, была? Да, как раз-таки она. Теперь мы ждем реакции от следствия. А вот другой скандал, который тоже затрагивает религию, произошел в Чечне. Рамзан Кадыров выложил у себя в телеграм-канале видео, как его несовершеннолетний сын избивает заключенного СИЗО. Вот эти кадры. Да, пострадавший — это гражданин России, некий Никита Журавель. В мае в сети появилось видео, как он сжигает Коран в Волгограде. Ну, идиот. И по данным следствия российского, ему якобы заплатили 10 тысяч рублей за эту акцию украинские спецслужбы. Как там на самом деле было дело, непонятно, но злоумышленника задержали российские силовики. Но самое интересное, что глава Следственного комитета России Александр Бастрыкин почему-то приказал его отдать властям Чечни, а не судить и разбираться с ним согласно там российским законам. Хотя он прекрасно понимал, Бастрыкин, что с этим Никитой может произойти в Грозном. Вот. Кстати, вот еще один вопрос нашим зрителям. Тоже можете написать в комментариях, как вы вообще оцениваете все происходящее. Напишите свои какие-то оценки. Вот. Но тут, в общем, возвращаясь к этой истории, обязательно нужно сказать, что это видео старое, и зачем его Кадыров слил в сеть, ну, скорее всего, чтобы переключить внимание со своей болезни. Ну и, конечно, этим самым он в очередной раз подставил Путина. Ну, да ладно, мы идем дальше. Друзья, впереди у нас много интересного и важного. Работаем мы в прямом эфире. Кто еще не поставил лайки, мы просим вас сделать это и помочь продвинуть наш стрим как можно активнее, как можно больше. И, конечно, участвуйте в нашем опросе. Ваше мнение важно. Мы сегодня спрашиваем в чате, будете ли вы делать вакцинацию от короны? Во многих странах уже фиксируют рост ковида. Скоро мы озвучим предварительные итоги, как вы ответили. И должна отметить, эта неделя у нас богата на скандалы. Вот и чиновница из Ридера попала на заголовки новостей. Замакима Ридера Асем Агажаева смачно матерится на камеру. Вряд ли она, конечно, хотела, чтобы это кто-то увидел, но каким-то образом это видео все же просочилось в интернет. Давайте сначала посмотрим тот самый фрагмент. В пятницу прошедшую к нам я встречала блогера Дамира Кушеева, велотуриста, который решил посетить наш город. И с пятницы по субботу я его сопровождала, беспокоилась о нем, как он едет, организовывала ему отдых в базе отдыха Зиновьевка, чтобы его там накормили и напоили чаем. На следующий день, в субботу, мы с ним встретились на Козлушке, и он, значит, совершенно грубым тоном потребовал от меня аудиенции у нашего акима. Вот, и даже пригрозил мне, сказал, что если вы откажете, то я ваш город устрою вам тут ужасно, все расскажу и так далее. Ну,
Я не могла ему... Блять. Ну, такое классное видео. Можно будет чуть попозже, да, нам его еще раз показать. Прям концовка, она вообще классная. Ну, в общем, если вкратце рассказать предысторию этого видео, то здесь вот эта зам Акима Агажаева пыталась записать видеоответ велотуристу и блогеру Дамиру Кушееву. Видите ли, путешественник во время посещения Риддера нелестно отозвался об этой высокопоставленной даме, и блогер обвинил чиновницу в торговле людьми, когда-то она работала там в детском доме, и он назвал ее женщиной зло и серым кардиналом Риддера. Давайте вот посмотрим. Здесь есть такая зам Акима Асем Борисовна. Вот она здесь в Риддере. Это не комплимент, Асем Борисовна. Она здесь является, наверное, серым кардиналом. Бестолковым, но она серый кардинал. Акимы приходят, уходят, она сидит. И это прямой показатель того, что наша страна в жопе. Это прям страшно, это баба зло. Ну, Асем Агажаева не могла оставить вот такие вот оскорбления в ее адрес просто так. Она, пытаясь ответить ему, как вы уже видели, заматерилась на камеру. Видимо, дубль не получился, или, может быть, садилась батарейка, или, мне кажется, был звонок, да, во время ее записи. Ну, неважно. Аким позвонил. Кто-то слил это видео в сеть. И благодаря этим кадрам она стала известна на всю страну. Давайте еще раз посмотрим. Можно отмотать ближе к концу? Мы режиссеров попросим. Долго это будет? Ужасно все расскажу и так далее. Ну, я не могла ему... Блять. Прекрасная женщина. Эмоциональная. Да. Ну, слушайте, понятно, что все бывает сквернословием, но вряд ли вот именно то, что это все придалось огласке, пойдет на пользу карьере госпожи Агажаевой, потому что Совет по этике Восточно-Казахстанской области уже завел против нее дисциплинарное дело. А сама зам Акима угодила в больницу, у нее нервы пошатнулись, или, я не знаю, это может быть такой чиновничий прием, все время все сразу... Ну, да, мы звонили ей, мы пытались ее вывести тоже в прямой эфир, предлагали ей, но она говорит, я в больнице. Ну, все сразу ложатся в больницу. Надоели вы, журналисты, да. Да. Хотели разобраться в этом, как так получилось, что произошло, кто слил это видео. Кстати, оказывается, она не первый раз матерится. Примерно год назад она материла подчиненную. Тогда ее тоже отчитали за это дело. Посмотрим, чем теперь закончится эта история. Да, сегодня у нас вообще много про чиновников будет. Вот еще за решетку на днях отправили бывшего вице-министра нацэкономики зам Акима Алматы Ильяса Усерова. И вместе с ним бывшего замначальника КНБ города, еще там проходит руководитель городского отдела финансов, тоже бывший. Они хотели все навариться на конфискованном в свое время имуществе, конфискованном у небезызвестного экс-акима Алматы Виктора Храпунова. Ну, то есть, вот такой вот ленинский лозунг «Грабь награбленное». В общем, это 3 коттеджа в престижном районе мегаполиса, 2 квартиры. Все это было конфисковано в свое время у акима Алматы. Вот этот аким Алматы, Виктор Храпунов, много лет уже живет в Швейцарии. И они эти квартиры продали по заниженной цене. А выручка их составила, маржа, то есть 819 миллионов тенге. Такой ущерб государству насчитало следствие. В общем, о чиновниках, которые профессионально матерятся, профессионально воруют, мы поговорим сегодня с Досымом Сатпаевым, известным политологом. Он согласился выйти в прямой эфир. Досым, добрый день, слышите нас? Добрый вечер. Добрый вечер. Это уже традиционно. Добрый день от Даурена. Слышу. Ну, почему-то у нас день продолжается. Добрый вечер, Досым. Вот скажите, да, приговор по чиновникам, которые вот по дешевке торговали недвижимостью Храпунова, это вот такое торжество справедливости или система пытается справиться сама с собой? Но знаете, здесь нужно копнуть глубже, потому что в нашей системе коррупция — это не преступление, как считают многие чиновники. Это нормальный инструмент и механизм контроля, как за самим номенклатурным аппаратом, так и за соблюдением определенного баланса сил внутри этой системы. Знаете, в свое время Михаил Саакашвили говорил, что для чиновников нужно 3 вещи:
большую идею, большую зарплату и правоохранительные органы, которые готовы посадить любого. Здесь подчеркну, не выборочно, а именно любого. Тот, кто приступил закон. Так вот, если вы посмотрите на многих из тех, кто идет на государственную службу, в том числе и тех, которые, скажем так, изначально ставят перед собой задачу заниматься коррупционными делами, туда они идут не ради большой идеи, не ради большой созидательной идеи, потому что никогда ее там не было внутри этого номенклатурного сообщества, внутри госаппарата. Там ее нет, там постоянно идет борьба за место под солнцем, а потом как бы хоть трава не расти, или после меня хоть потоп. Идут ли туда не ради большой зарплаты? Естественно, тоже туда не идут ради этого. Они идут туда ради карьерного роста, для того, чтобы чуть в будущем, когда станут бастыками, боссами определенными разного уровня, регионального либо центрального, активно заниматься распределением ресурсов. Что, по сути, вот мы и видели в случае с этими коррупционными скандалами, когда они, скажем так, грабили награбленное. То есть в такой системе, еще раз повторю, коррупция не рассматривается как преступление. Это некий входной билет в систему. То есть, во-первых, это крючок, на который многие себя садят, чтобы не казаться белыми воронами. Во-вторых, да, коррупция в этой системе – это такой инструмент контроля, управления вот этими всеми, скажем так, игроками внутриноменклатурными. Это, знаете, своеобразный, я бы назвал так, corruption relation или corruption management. То есть, когда коррупция действительно используется как некий инструмент управления. Так вот, когда эта система вдруг решила наказать коррупционера, то по нескольким причинам. Во-первых, не делился. Во-вторых, брал не по чину. В-третьих, возможно, перебежал кому-то дорогу, и на его жировое место, в принципе, кто-то уже метил. Вот. И четвертое, оказался некой проигравшей стороной во внутриноменклатурной схватке. То есть, как мы видим, все это в совокупности, все эти разговоры и бла-бла об антикоррупционной борьбе просто превращает в очередной пшик. Потому что сама система, она не хочет бороться с коррупцией. А те вот инциденты, которые мы наблюдаем, когда там ставят какого-нибудь акима, либо там иногда министры попадаются, иногда чиновники более низкого ранга, все это просто, еще раз повторю, является некими такими элементами, иногда и пиара, когда власть просто хочет показать, что, в принципе, ребят, смотрите, ведь кто-то все-таки на скамью подсудимых садится. Но в целом... Вот. И неудивительно, что из-за этих всех инцидентов, например, по индексу восприятия коррупции Казахстан находится на одном уровне с такими странами, как Албания, Панама, Шри-Ланка, там, Перу, то есть страны, которые очень далеки от образцов для подражания с точки зрения борьбы с коррупцией. То есть мы входим в страну, которая входит в группу с высокой восприимчивостью к коррупции. Это вот как показывают рейтинги. Вот недавно был также такой шум-гам по поводу рейтинга, появившегося на портале US News. В этом рейтинге было указано 87 самых коррумпированных стран мира, и Казахстан занял 75-е место. Вот. Здесь, конечно, чиновники стали оправдываться, что как бы рейтинги не соответствуют действительности. Знаете почему? Потому что не опираются на официальные данные. Но согласно нашим официальным данным, мы чуть ли не рядом с Сингапуром сейчас стоим там, по борьбе с коррупцией. Вот. И, кстати, интересный момент. По сути, даже вот рейтинг экономических свобод я недавно видел, который составляет Wall Street Journal и Heritage Foundation. Казахстан в этом году упал на 7 позиций. Опять же, почему? Самые низкие баллы были нам даны, потому что у нас низкая эффективность юридической системы, судебной системы, и опять же высокий уровень коррупции. То есть мы видим, что эта проблема на самом деле системная. Вот. А вот эти инциденты, которые были связаны с тем, что там чиновники решили, скажем так, положить себе в карман деньги за счет незаконной продажи когда-то украденного тоже имущества, это является определенными элементами передела собственности, пускай таком на локальном уровне. Собственности идет, и знаете, это только цветочки, потому что, в прошлом году, вы знаете, был подписан указ о возвращении в Казахстан незаконно выведенных активов. Вот. Это большие потоки денег, в принципе, будут, они уже идут. Так вот, при отсутствии прозрачности в Казахстане и отсутствии контроля, в том числе общественного, я думаю, что желающих навариться, опять же, на когда-то награбленных активов, которые будут возвращать Казахстан, тоже в Казахстане не будет уменьшаться. Поэтому я думаю, то, что сейчас мы наблюдаем, только цветочки, ягодки еще впереди. Досым, а среди казахстанских чиновников кто-то может чувствовать себя безопасно? Или система рано или поздно все равно обернется против, как вы сказали, любого? Абсолютно нет. То есть, как показывает практика, сегодня ты царь горы, а завтра ты просто скатываешься кубарем с нее. Причины могут быть разные. Я уже упомянул некоторые из них. Проблема в том, что казахстанская система
политическая система и в целом система госуправления, она строится на пирамидальной основе. То есть есть большая пирамида, где, условно, президент наверху, потом идут, скажем так, отдельные влиятельные серые кардиналы. И вот эти серые кардиналы – это мини-президенты. Они тоже находятся во главе своей горы, под ними свои пирамиды. Но вы знаете, то, что постоянно идет эта борьба внутриноменклатурная, когда этот очередной серый кардинал теряет позицию, то тогда вся его пирамида начинает рушиться. Мы сейчас это видим с представителями, скажем так, как любит сейчас власть новая говорить, в кавычках новая, старого Казахстана, то есть когда-то бывшие влиятельные чиновники и бизнесмены, оказавшись там на скамье подсудимых, моментально это приводит к тому, что вся их пирамида и большое количество людей, которые когда-то были с ними связаны, моментально тоже находятся под прицелом, скажем так, антикоррупционных ведомств. Но еще раз повторю, не потому, что они совершили преступление, а потому что, опять же, они стали жертвами вот этой внутриноменклатурной борьбы. Хотя на самом деле их должны судить и садить в тюрьму именно потому, что они нарушили закон. Что и, в принципе, и происходило. Но еще раз повторю, у нас, к сожалению, антикоррупционная борьба имеет точечный характер. И это, кстати, является, еще раз повторю, большой-большой проблемой для Казахстана. Угу. Досым, вот последний вопрос. На неделе прошла информация, что Дархана Кадырали, бывшего министра информации, отправили работать в Сенат. Вот вам вопрос. Вот кроме того, что там работает Дархан Кадырали, вообще нам Сенат для чего-то нужен в стране? Еще. Ну, Дарья, кстати, обратите внимание, многие из тех, которых Токаев убрал со своих позиций, там и министров, и советников, помощников, вот после последней реорганизации, они, в принципе, нашли теплые места в системе. Да, кто-то стал советником, кто-то ушел в Сенат, кто-то также остался там работать где-то в регионах и так далее. То есть мы видим то, что, в принципе, система до определенного момента своих держит. Ну, возможно, скажем так, в будущем из них сделают козлов отпущения. Вот. Но что касается Сената, знаете, Назарбаев когда-то Сенат-то создавал, в первую очередь, как некий предохранитель. Потому что понятно, что в унитарной системе там наличие двухпалатного парламента – это нонсенс, это довольно редкое явление. То есть Сенат ему нужен был как некий буфер. Буфер между президентом и Нижней палатой. Потому что у него еще были такие болезненные, фантомные воспоминания. Помнишь, в 90-х годах конфликт между Верховным Советом и президентом, да? То есть, когда он помнил, что как бы парламент при определенных условиях как бы может и создавать проблемы. Поэтому, на всякий случай, он Сенат создал как некий буфер, такая претарианская гвардия. То есть, это усложняло намного, например, такой процесс, как выдвижение импичмента президенту. То есть, это очень сложный процесс, потому что Сенат тоже должен здесь принимать решения в этом плане. Это, во-первых. Во-вторых, как бы Сенат принимал активное участие в назначении тех или иных ключевых игроков в номенклатуре. То есть без одобрения Сената это тяжело было сделать. Сейчас на данный момент Сенат, в принципе, играет практически ту же самую роль, потому что этот процесс, скажем так, законодательный, он хотя как бы много сейчас передан в Нижнюю палату, но в любом случае Сенат как бы продолжает играть вот эту предохранительную роль, потому что президент туда назначает своих некоторых кандидатов. То есть там некоторые из них не выбираются, они идут по президентскому списку. Вот. И это тоже такой очень странный момент, учитывая то, что все-таки представительная власть должна быть выборная. То есть хоть и нижняя, и верхняя палата. Вот. Ну и потом Сенат часто используют, и при Назарбаеве используют сейчас, как некий такой запасной аэродром для тех людей, которым пока не нашли место, а потом отсюда могут их и запульнуть еще куда-то. То есть такой некий, как вы знаете, резервуар, где они пока отстаиваются и сидят в тишине, а потом со временем, возможно, смогут, скажем так, опять продолжить свою карьеру на других позициях. То есть роль Сената сильно не поменялась, несмотря на конституционные изменения прошлого года. Вот. И это лишний раз говорит о том, что данный орган на самом деле как аппендикс в политической системе в определенной степени бесполезный, потому что не выражает региональные интересы абсолютно никак, хотя там вроде бы представители регионов, но мы видим, что от этого региона наш не развивается. Вот. И в этом плане я думаю, что, конечно, требования, там, например, Сенат убрать как часть политической реформы звучит уже давно, эти требования вполне оправданы. Спасибо, Досым, что нашли время, вышли с нами на прямую связь. Большое спасибо. Это был... Всего хорошего, удачи. Да, это был Досым Сатпаев, политолог, в прямом эфире в нашем. Мы продолжаем нашу программу, как-то по телевизионному, наш эфир. Стрим, Айран Лайв. Айран Лайв, да, очнись, где ты находишься. Впереди у нас еще один грандиозный скандал, на этот раз вокруг национальной формы наших спортсменов. Но перед тем, как мы продолжим, прошу вас поставить лайки и активнее участвуйте в вопросы. Отвечайте на наш вопрос. При вспышке коронавируса вы будете делать вакцинацию или нет? Можете ответить «да» или «нет», или оставить свой вариант ответа. Ну и еще одна новость про
коррупцию. Чиновники Старого Казахстана сегодня это вообще главные ньюсмейкеры. И вот бывшего министра культуры и спорта, знаменитого, неотразимого Арыстанбека Мухамедиулы, судят во второй раз. Теперь его обвиняют в рейдерстве. По версии следствия, он коварным путем забрал небезызвестный в Астане отель «Дипломат». Он находится в столице. Дело, по версии следствия, было так. Значит, к Мухамеди Улы обратился, тут все смешно, к Мухамеди Улы обратился знакомый бизнесмен с просьбой одолжить деньги. Ну вот министр, тогда еще Мухамеди Улы был министром... Госслужащим. Да, и госслужащим. Он согласился без проблем дать 2,5 миллиарда тенге в долг. Откуда у госслужащего такие деньги? Но это отдельный вопрос. Но Мухамеди Улы взамен попросил сделать его совладельцем компании, чтобы он получил 71% акций. Но со временем, видимо, ему этого было мало, и он захотел и остальную часть. То есть стать единственным владельцем отеля «Дипломат». А владелец, вот этот, который к нему обратился, не хотел расставаться с имуществом. Тогда, по версии следствия, напомню, что это все по версии следствия, наш прекрасный министр приказал персоналу гостиницы вообще не впускать хозяина внутрь. Ну и таким образом, по версии следствия, он прибрал к рукам эту гостиницу. Напомню, сейчас Арыстанбек Мухамедиулы отбывает 8-летний срок за другие правонарушения, за растрату бюджетных денег, будучи директором Национального музея. Но если суд дополнительно признает его виновным, то вряд ли он вообще выйдет на свободу в ближайшее время.